Позовные Вога, батальон Святого Мария, так, Кузео Егор. Позовные Санта. Санта? Да. Имя вам скажем. Санта, знаете как переводится? Санта. Ну, святые кажутся, наверное, святые. Это добровольческий батальон. То есть там, ребята, добровольцы. Это те настоящие мужики, которые идут и защищают свою Родину, защищают свою, обороняют свои земли. Умереть не страшно? Не знаю. Боюсь, самой страшницы попасть в полон. Умереть, как не думается, за сад. Ну, адреналин как вообще играет? Нормально, да. Мешает? Да нет. Помогает? Помогает? помогает ну, на память trochę влияет, trochę там, Если серьезный mm -hmm. бой был там, я, а половину боя я не помню, что было, что творилось. Ну, а так, чтобы руки и ноги опускались? Оно же бывает так, что я знаю, что типа наоборот, так сказать, отключается и ум, и руки, и ноги, и все, так сказать, теряется человек и все. Да не, я нормальный командир, нормально с командой, нормально можно выйти и с любой засадки зависит. Да. Поддерживаю друг друга, тогда она, конечно, помогает. Тоже боевой дух среди, среди, всех поддерживается. А если кто-то там не было такого, что кто-то вот руки так опускал. Ну, лично у нас такого не, не было никогда. Ну, ты совсем молодой, если мне тебе лет? 20. 20 лет? виду меньше, я знаю. То. И ты уже уже воевал? Да, ну, побыл уже. Да. Но я поменьше, чем он. Я с декабря только. Человек. самое важное вы, вы видите кому вы помогаете да, вот да, вот. Да. вот это, это самое единственное главное, главное. Вот что это, да. я тоже вот а вы уже не да куда куда спасибо мы... огромное говорю можем помочь хотим помочь да Но, говорю давай мы сейчас выйдем на майдан подарим 100 бронежилетов я говорю поверь ни одного из них вот, не пойдет я на бойца вот о чем вам да вы поэтому вот мы да. вас бойцов и я вот я документов приходить. с нашего да фонда, мы познакомимся значит смотрите на данный момент да то есть значит, да, смотрите, э, Ми можемо mm -hmm. для вас пишити мультикамеру. От у мене є, є. Пікації, сумова, чорний є. Така штурмова, чорний пошире. В другому вирішили їхати. На Семедзе Львова, ну, з Львівської області. Mm -hmm. Сказали вдома, що їдемо на роботу в Київ. Приїхали в Київ сюди на Чепаєва і одразу в Маріуполь. Ночі поїхали. Прийшли там тренування три дня, в четвер день ми вшли в в бій. Тобто рідні навіть не знають, де ви. Ну, Мама вже побачила, коли б по телевізор у нас показали. Плакала мамка. Та зі мною там недільку не говорила. Обідувати. Да мама должна гордиться, что такой у нее сын, ребенок такой. У меня тоже сын, у меня сыну 9 лет, и дай бог, чтобы у меня был такой мальчишка, как вот вы. Ну просто там у нас трое друзей, ну, друзей. знайомих загинуло там дома просто. Ну, оставаться тоже, садить дома. Ну как-то чувство совесть как-то не позволяет, да. да? Правда? Ну, уже привык. Уже дома приезжаешь, вот угу. уже, уже не то уже, хочется назад. Даже если мы знаем, что за, за братами, за хлопцами скучно. Это самый, это пятый класс. Пуля да. ПЗ. Это самое мощное, что может быть на броне А я тут? А я сейчас поправлю. Так. Ру руку, руку сюда. Прямо на вас <вот> сидит, просто... <клёв> как плитой. Вот Ой, Боже, какая вообще. Но... Ну, все, это как у, у Бога за пазухой. Да. Не, у нас пятый тяжел, тяжелее, чем но, Дело в том, что тот же, понимаете, он без кевлара, без кевларовой майки. Да. Но попадания Если ТТ вот, да, да. uh, она не должна держать. Это uh, европейский стандарт не G3. А, не G3A, быть более точным. ТТ uh, в Европе нету пистолета, поэтому не испытывают. Эта каска не должна держать ТТ. Но она примерно вот... Короче, от осколков это отличная защита. Да? Она идет там на по-моему на 300 грамм тяжелее, чем просто <соединяющие> извили, да, да. там такие видео головы, а, <соединяющие> там уши. Ну, просто интересно, <соединяющие> из, -из, из первых. <соединяющие> наш просто там, как трофейного чеченца завалили, он зарплату там годовую с собой, типа годовую с собой носят Наши ребята, а, мали их серьезно. Я подумал, <соединяющие> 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 одного, одного было даже 22 тысячи долларов под То есть там видно, что люди реально за деньги, да, всего. Да, реально у чеченцев списало там 600, говорили 500 баксов в сутки зарплату. Ну да. А вам, а вам и, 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 и ту тысячу не дают, да? Гривен. А да. Ну, что нам, что нам зачем нам, если а, нас кормят, Кормят, кареты дают. Да, да, и да, патриотизмом вас. Да да, да, да. да, да. Вот, что-то Ми вже відбили вже в наших. Це в Маріуполі 20 км. Там наших е трупів наші солдатні були. Ми розвішували вони надаляво, на дерева, по кожне дерево. Почу, зняти вже не дають кучу П'їжджаєш, хочеш зняти, бо там вже тіла немає. І під'їжджаєш, хочеш зняти, бо там вже тіла нема, там вже формалося, то скіл. Не дають, не дають зразу пострілюються. Звідки селя, не знаю, не там товки серйозні. Підтолки. Да, або може бути замінований.